Дорога Людмила Миколаївна, шановний Єгор, всі присутні, дами мої господа, пані і панове, дозвольте трошечки розказати про себе. Уже двічі тут говорили про мої звання. За весь свій час до сьогоднішнього дня я поміняла лише два місця роботи після закінчення з відзнакою Національного медичного університету. Я прийшла працювати в лікарню водників, да? яка і визначила моє подалі дослідження. Це стравохід, рефлюкс, езофагіти. Там я захистила кандидатську дисертацію, стала кандидатом медичних наук. Але через певний час я перейшла працювати. На, в клініку номер 3 міста Києва, це Петра Запорожця, 26, де я працюю і по сьогоднішній день, і там база міського нефрологічного центру, інститут нефрології Академії медичних наук, де я й виконала докторську диссертацію, яка називалась Ураження езофаго-гастродооденальної зони, тобто я продовжила тим, чим я починала займатися, але у хворих з, з патологією нерок. Там я працюю до сих пір. і е, я залишила, якщо хтось буде вважати, що потрібна моя консультація. Там на країчку столу є візитки, і ви можете звернутися. Але за цей час, коли я прийшла е, на Петра Запорожця, 26, сталася одна така подія. Зайшовши в кабінет до свого шефа, відомого академіка, академії медичних наук, я побачила жінку дуже симпатичну, інтелігентну, яка вразила мене тим. Що вона говорила не про хвороби? А ви уявіть собі нерковий центр де лежать хворі з термінальною хронічною нерковою недостатністю? А ця людина говорила про здоров'я. Як поправити, як подовжити отой той додіалізний період, який між іншим до сьогоднішнього часу мало кому це вдається? І це була Людмила Миколаївна. І я дуже вдячна долі, вперше перш за все, долі, яка звела мене Людмила Миколаївною, яка дозволила мені лікарю, який має вже такий стаж роботи. Цього року буде 30 років, як я закінчила на національний медичний університет, але поставити повернути мою уяву і поставити своє відношення до хворого на шлях здоров'я, а не хвороби. Ну, воля ще раз повернулася до нас цікавою стороною. Ми зустрілися, де ви думаєте, після понад 10 років роботи з мінеролом. Ми зустрілися з Людмилою Миколаївною на засіданні Київського англійського клубу. То есть это сейчас, когда мы впроваджувати управлять нашими посещениями на европейском уровне, выходить на международный уровень. <плодить> И поэтому разрешите мне приступить к моему докладу. Коморбидность, когда у человека не одно заболевание, а несколько. И с каждым днем, когда, с каждым годом, когда нам прибавляется плюс один год. В большинстве, в большинстве из нас появляется не одна, а несколько, к сожалению, болезней или предрасположенность к тем или другим болезням. Скажите, пожалуйста, кто из нас не испытывал изжогу или чувство жжения за грудиной? Каждому знакомо это неприятное чувство огня внутри. И если приходит больной с такой жалобой, сразу врач становится внимательнее к этому больному и прежде всего он хочет отдифференцировать из жопу чувство горечи за грудиной от серьезных заболеваний сердечно-сосудистой системы и сегодня речь пойдет о гастроэзофагальной рефлюксной болезни, о рефлюксе эзофагита и гастроэнтерологической тематике. Мы определились, что сначала будем говорить о пищеводе. Если будет потребность, мы продолжим наши с вами встречи. Это будет и желудок, и кишечник. Ну, Чтобы э, все-таки сориентироваться в более конкретном направлении работы, мы будем сегодня говорить о диспепсическом синдроме. Чаще всего мы не придаем серьезного значения таким симптомам, как тяжесть в животе после приема пищи, вздутие кишечника, боль. Однако это является тревожным сигналом, который может говорить об угрозе здоровью. Если раньше из-за постоянных диет, несбалансированного питания, чаще всего подобными проблемами страдали женщины, и на нашу долю всегда говорят, ну что у тебя изжога, наверное, у тебя, скорее всего, нервы, то сегодня все больше мужчин жалуются на изжогу, расстройство пищеварения, проблемы с кишечниками. Статистика ужасает. Более 80% мужчин постоянно или периодически сталкиваются со вздутием живота, с изжогой. К сожалению, питание и образ жизни, которые мы теперь ведем, постоянно заняты, в постоянной спешке, играют здесь решающее значение. К сожалению, скорректировать и полностью избавить себя от подобных факторов, вызывающих подобные проблемы, а именно неправильное питание, малоподвижный образ жизни, подавляющий процент мужчин, Пришел с работы, лег, смотрит телевизор. А работа какая? Это компьютер, айпады, айподы. Постоянное напряжение, умственное, эмоциональное. Плюс стрессы, ну и качество пищи, которая сегодня вопиющее не соответствует стандартам прожигания. Рефлюксы. Да, слово рефлюкс. Заброс. Заброс из желудка в пищевод. Раньше в классификации было только рефлюкс эзофагит, рефлюкс гастрит. Сегодня расширились наши представления об этом заболевании. И мы говорим гастроэзофагиальная рефлюксная болезнь. Это заболевание... Когда заброс желудочного содержимого пищевод приводит к воспалению слизистой оболочки пищевода, что называется эзофагит, а также симптомов, нарушающих качество жизни пациента или серьезных долгосрочных осложнений, таких как пищевод барета и аденокарцинома пищевода. Я э, только два слова скажу: что такое пищевод барета. Если у человека постоянно идет заброс кислого, содержимого из желудка в пищевод, то плоский эпителий, который э, покрывает слизистую пищевода он становится цилиндрическим, да, как в народе. Тебя ударили, ты лежал, что ты хочешь сделать? Ты встал. Точно так же и организм, вне зависимости от наших знаний. Первое, что проявляет, это протест. Протест против неправильного питания, против аномального заброса содержимого из желудка в пищевод. Если начнет разрастаться этот цилиндрический эпителий, будет будут возникать атипичные клетки и возникнет аденокарцинома пищевода, онкология. Прошу дальше. Пути совершенствования терапии. В развитых странах мира гастроэзофагальная рефлюксная болезнь представляет собой одно из наиболее распространенных соматических заболеваний, встречающихся в повседневной практике как гастроэнтерологов, так и врачей первичного звена здравоохранения. Между прочим, несмотря на появление э, в арсенале медиков мощных кислотно-супрессивных препаратов, таких как ингибиторы протонной помпы, в свое время совершивших революцию в лечении кислотно-зависимых заболеваний, проблему на сегодня лечения рефлюкс-эзофагитом нельзя считать эффективной потому что существует категория пациентов, у которых симптомы этого заболевания сохраняются даже при проведении стандартной терапии. Э -э -э Патогенез, да? Потому что лучше лечить, когда ты понимаешь, что с тобой, когда ты понимаешь, что генез заболевания. Очень кратко. В последние годы в патофизиологии рефлюкса эзофагитов больше всего значения придается формированию в желудке так называемого кислотного кармана. Это новое, что есть в, этом, ну, в изучении этой проблемы. То есть возникает слой кислоты, непосредственно возле кардии, образующийся при недостаточном перемешивании пищи с желудочным содержимым. Вот давайте сравним, наверное, у каждого есть пожилые родители или бабушки, дедушки. И я смотрю по моему отцу, который прожил до 88 лет. Когда он садился ужинать, он откладывал все свои дела и очень спокойно кушал. Он жевал, пережевывал, да, с возрастом не меньше зубов становится. Но процесс ужина всегда был длительным, а мы, к сожалению, сейчас все время куда-то спешим. Вот этот кислотный карман может сохраняться в течение двух часов то есть два часа ваша слизистая поддается влиянию раздражителя кислого содержимого желудка, провоцируя повторные кислотные запросы как у здоровых лиц, так и у пациентов. У большинства пациентов кислотный карман увеличен в размере и может располагаться над диафрагмой, а это в свою э, очередь усугубляет течение рефлюкс эзофагитов. В норме, в норме, после еды, буферные свойства пищи должны снижать кислотность желудочного содержимого. Однако, вследствие различий интенсивности моторики в разных отделах желудка, то есть мы разные, люди все разные, но и разные механизмы, и ответ на принятие пищи тоже в разных отделах желудочно-кишечного тракта разный. После еды Образуются в разных отделах желудка два слоя химуса с различными значениями PH. В верхнем слое кислотный карман 1,6-1,7, а в нижнем слое в теле желудка больше 4,4. ,4. И все это нужно снизить кислотность, нормализовать, ощелачивать. Клинические симптомы. Вы все их знаете и немножечко только напомню, что в первую очередь это диспепсический синдром. Боль, тяжесть после еды этой гастральной области. Мы говорим под ложечками. Отрыжка, вздутие живота, жалобы на тяжесть в эпигастре. Я хотела, чтобы вы обратили внимание на это предложение. Даже чаще встречается, чем классический симптом рефлюкса изжога. Тяжесть. Вот вы покушали, вы думаете, наверное, я не такие продукты съел. Или, может быть, я переел. Но один из признаков это может быть наличие гастроэзофагиальной рефлексной болезни. Дальше. На сегодняшний день любой врач должен придерживаться стандартов, рекомендованных Министерством охраны здоровья. С одной стороны, это нас обезопасывает от жалоб на неэффективность лечения, да, потому что каждый больной рассчитывает получить лечение и быть здоровым. А с другой стороны, кислотосупрессивная терапия. В каждом препарате, который назначается, есть побочные действия. И они не исключаются и при применении ингибиторов протонной помпы. Нарушение абсорбции кальция, железа, цинка, а также ряда лекарственных препаратов. А я снова хочу вернуть вас к началу нашего доклада. Коморбидность. Вы хотите уменьшить изжогу и в то же время вы уменьшаете абсорбцию кальция. То есть надо контроль костей костного аппарата вы уменьшается, независимо от вашего желания, уменьшается количество железа. Какой наиболее характерный симптом при лечении гастритов, гастродуоденита? У таких боли часто есть анемия, и так далее. Возможно изменение нормальной микрофлоры желудка, кишечника. Почему большинство больных, назначив одно лечение, им, например, звонят и говорят, я принял таблетку, да? а у меня расстройство пищеварения появилось и так далее. И существует риск развития инфекций дыхательных путей. Есть такие данные, что если часто желчь забрасывается в пищевод, какая-то часть попадает в легкие. У больных появляется необоснованный кашель, покашливание. И вы начинаете ходить от одного врача к другому, от пульмонолога к терапевту и назад. Нарушение иммунологической реактивности организма. Такие больные чаще подвержены простудным вирусным заболеваниям не устраняет нарушение моторно эвакуаторной функции органов эзофагогастродуоденальной и желчевыдительной систем, гиперсенситивность пищевода. У каждого из нас разная чувствительность к тому или иному препарату. Возможно, цитотоксическое воздействие на слизистую оболочку пищевода, таких агрессивных компонентов рефлюксата, как желчные кислоты, лизолицитин, а также панкреатические ферменты. Хочу обратить внимание, на этих слайдах, вот готовясь к сегодняшнему докладу, я еще и еще раз хотела остановиться, в каком направлении идет сегодняшняя медицина. Я немножко отклонюсь и скажу, что про образ этого и лечение сегодня гипертензии, когда назначают два и больше, а то и три и больше препаратов. При этом говорят, доктора, выполняйте маокстрихские там рекомендации. Посмотрите, что в гастроэнтерологии. Значит, вам назначили ингибитор протонной помпы, увеличение дозы, если вам не помогло, если изжога продолжает беспокоить, наблюдается увеличение дозы. Увеличьте дозу этого препарата в два раза. Смотрите, ни в Европе, ни в, Европе, ни в Америке до сегодняшнего дня нет решения этого вопроса. То есть первый прием рекомендуется за 30 минут до завтрака всем, а второй за 30 минут до обеда в США, а за 30 минут до ужина в Европе. Почему? На этот вопрос до сих пор нет ответа помогает, продолжается жога. Добавьте к стандартным или к двойным дозам ингибитора протонной помпы препарат, блокирующий H2 гистаминовые рецепторы на ночь. Но есть такое понятие, сегодня больше к нему возвращаются, тахифилаксия, быстрое снижение лечебного эффекта при повторном применении лекарственных средств при повторном применении этого лекарства. То есть наша природа, наш организм сам возмущается. Почему вы увеличиваете дозу неэффективно? Прошу дальше. Вот еще один альтернативный путь фармакопеи. Назначение ингибитора протонной помпы с другим типом метаболизма. Да? Но ну, есть научные круги, практические. Вот Ассоциации гастроэнтерологов Украины сегодня говорят, что если препарат не помог, назначьте с другим типом метаболизма, который менее зависит от генетического полиморфизма из-за фермента CIP2C19. Исходя из скорости метаболизма этого субстрата, выделены четыре группы пациентов в зависимости от генотипа. То есть ультрабыстрые, быстрые, промежуточные и медленные есть метаболизаторы. То есть назначая один и тот же препарат, вы видите, что каждый человек реагирует по-своему. Направление, в котором идет формация, разработать препарат, который будет замедленно и контролируемо высвобождать активный компонент. Но природа ⁇ вот наш помощник. Вы смотрите, как бьется фармакопея, как фармацевты разрабатывают препараты. Но пусть сама природа, сама жизнь ответит, почему эти препараты неэффективны. Прошу дальше. Современный взгляд на патогенез изжоги, рефлюксной болезни и ее осложнения предполагает дифференцированный и комплексный подход к лечению этого заболевания, в том числе включением в терапию соединений, которые механическим и биохимическим путем препятствуют развитию гастроэзофагального рефлюкса. Таким веществом, как доказали множество исследований, особенно за последние 10 лет, является диетическая добавка минералов. Что лежит в ее основе? Природный компонент, природная субстанция ⁇ метил я всегда так, чтобы лучше запомнить, да, а теперь у нас такая есть тенденция называть не названием тем, которые препарат продается в аптеке, да? а назначать компонентом. лучше больной запомнил да, название препарата, говорю, вы вспоминайте Монте-Карло, лучше всего курорт, где вы можете приобрести здоровье, пляжи, развлечения и так далее. Вспомнил Монте-Карло, вы вспомните о препарате Минерол. Возможности широкого применения минералов в комплексной терапии гастроэзофагальной рефлюксной болезни в последние годы вызывают особый интерес клиницистов, поскольку при приеме его через 15-20 минут после еды на поверхности содержимого желудка сформируется барьер. Механическим путем, препятствующий забросу кислого содержимого из желудка в пищевод. Установлено, что минерол ограничивает максимальное перемещение содержимого рефлюксата во время эпизодов гастроэзофигального рефлюкса, создаваемый, создает защитный барьер. И что интересно, может перемещаться, закрывая кислое воздействие на слизистую пищевода вместо кислого содержимого в желудок. То есть вот эта оболочка, барьер препятствует прогрессированию воспаления. Уникальные свойства минерала, а именно назначение поликомпонентного, полиминерально-компонентной субстанции, свидетельствует о том, которая является на 77% щелочной. Высокая сорбционная способность играет существенную роль при данной патологии обогащение организма природа сбалансированным комплексом минеральными элементами не только ускоряет работу ферментов и гормонов, но и является важным звеном в восстановлении механизма поддержания кислотно-щелочного равновесия. Именно на этом, на э, восстановлении кислотно-щелочного равновесия базируются и сегодня все новые модные, э, я бы сказала, диеты, которые и способствует снижению веса тела. Селективная сорбционная способность минерала уменьшает токсическую нагрузку на органы и системы, способствуя восстановлению саморегуляции организма. Это очень интересная таблица. Очень эм. обычно, если бы это были студенты, я бы сказала: фотографируйте, да? Кремний, кальций, железо, магний. Но ну, я бы говорила так: кремний. Что есть на сегодняшний день лучше, что имеет лучший дезинтоксикационный эффект? Кальций, который необходим нашим костям, суставам. Обычно спрашиваю, какие у вас боли в крупных суставах, в мелких суставах. А когда последний раз вы принимали кальций, железо, магний, вы хотите быть спокойными. Да, конечно, любая гастроэнтерологическая патология, она должна, и лечение этой патологии должно идти двумя направлениями. Лечить непосредственно очаг воспаления и нормализовать нервную систему. Натрий, калий, натриевый насос, да, без него не работает ни одна клетка нашего организма, будь то гепатоцит, эпителиоцит, и так далее. Фосфор. Вы хотите хорошо видеть? Вы хотите, чтобы ваша щитовидная железа была нормальна? А может быть, вы живете в эндемическом районе, где мало йода? Кто когда последний раз проверял состояние своей щитовидной железы? Литий, цинк. Мы же хотим быть красивыми, молодыми, иметь хорошие ногти, волосы, кожу медь, хром, селен. Что касается селена, в последнее время к нему очень большое внимание ученых, потому что он принимает участие в, оки... в ряде окислительно-восстановительных реакций. И есть очень хорошим не только антиоксидантным, но и веществом, которое включается в работу многих ферментов, обеспечивая биохимические процессы всасывания полезных веществ в кровь. Когда произошло наше знакомство с Людмилой Николаевной, мы набрали группу больных, а на то время уже я работала в центре, который лечил больных с заболеванием желудка и почек, да, такая сочетанная патология, тошноты, изжоги, отрыжки у больных, которые пришли с пиелонефритами или фритами, Было набрано, у нас две группы сформировано человек, основная и контрольная группа, которые получали медикаментозное лечение в соответствии с принятыми стандартами и дополнительно принимали минерол по одной чайной ложке три раза в день за 30 минут до еды. В контрольной группе пациенты лечились без Минерола. Зарегистрирована была клиника, которая беспокоила больных до назначения, болевой синдром у 100% больных, тошнота 60%, рвота 20%, изжога 60%. Объективный осмотр. Не нужно очень далеко ходить. Каждое утро, когда вы встаете, где-то у вас заболело справа, слева. Я думаю, что Любой человек может подойти к зеркалу, посмотреть на свой язык и определить, есть налет на языке, начинай лечить гепатобилиарную систему, желудок и пищевод. Головная боль, нарушение сна. Безусловно, у таких больных, у которых есть болевой синдром, сопутствует этой патологии. Лейкоцитурия и протеин урия у 40% больных. Это такой относительно грозный симптом, который свидетельствует о прогрессировании заболевания. После лечения наблюдалось улучшение клинической картины. Это было и уменьшение болевого синдрома, уменьшение проявлений диспепсического синдрома и нормализация или тенденция к нормализации ряда клинических лабораторных показателей. Под влиянием минерола наблюдалась более положительная динамика показателей секреторной и кислотообразующей функции желудка. И что интересно, человек, у которого прошла головная боль, у которого появилась больше энергии, уменьшилась слабость, уменьшилась, даже после прекращения лечения они приходили и говорили, пожалуйста, доктор, а можно нам продолжать? И как долго можно продолжать лечение? Негативных побочных явлений не было. В основе проведенных исследований установлено, что минерал положительно влияет на эрозивные и язвенные процессы желудочно-кишечного тракта, выводит токсичные вещества из просвета кишечника, тем самым улучшая клинику укрепляет местный иммунитет и в терапевтических дождях хорошо всасывается в кровоток, оказывается действие заживлению ран, активации и секреции ряда гормонов, сохранению функциональной активности нейромедиаторных систем, сохранению нормального метаболизма, углеводов, липидов, стабилизации биологических мембран, стабильности и активации иммунной системы, которая в совокупности оказывается действие заживлению язвенных дефектов при их наличии и санации мочевыделительной системы. Под влиянием диетической добавки минералов происходит положительная динамика диспепсического болевого синдрома у больных эзофагитами, язвенной болезни. Нормализация наблюдается из балансирования секреторной и кислотообразующей функции желудка. Проследуется тенденция к противовоспалительным и саногенетическим влияниям. И главное то, что все-таки проходит изжога то чувство огня в середине. Минерал может быть использован в комплексном лечении гастроэнтерологических больных на фоне коморбидности. Если организму дать то, что ему нужно, и убрать лишнее, а это есть искусство врачевания, процесс исцеления запускается автоматически. И это подтверждается накопленным 30-летним опытом. Спасибо за внимание.